У нас же ждет большая работа, Лена. Расписывать остановки. Память, которую наши добровольцы, накрывала Илландия. Вызволят и наших украинских московских вреда. А мы на вашем пути мы с Пані Оксану, ми дуже раді, що ви до нас прийшли з цією вишивкою чудовою і такою гарною. І ми хочемо вам у теж провести заняття по Петриківському народному розпису, які ми маємо стаціонарно завжди на центрі. І Я хочу поділитися з вами тим, що знаю. Я тією ті технікою, яку знаю. з дорогим сердцем. Ремонт, якусь фарбу. Так, якусь таку червону. Приїжджаю до колонії. Така техніка, що? Зараз. не Так, от, рука на стулі лежить. Ми беремо пензлика, так як ми беремо ручку, ставимо його вертикально, беремо дуже близько до волосиків і робимо ось такі мазочки. Або рівні мазочки, вони схожі на повітряну кульку. Будь ласка, не бійтеся. Головне це тягти мазочок вертикально. Угу. Поїхали, у вас зараз буде добре. Ось, ось воно. Уходить товстий-тонкий, товстий-тонкий. Угу. Це ж, так зрозуміло, треба для наших хлопців, так? Так. Це буде подарунок нашим хлопцям. Ось така ось цибулька. В... Яка перетворюється в серце чи що? Ви знаєте, навіть так. Діти натолкнули мене на те, що ця цибулька дуже схожа на серце. Добрый день, меня зовут Елена. Сегодня я вам буду показывать технику Клинг, рассказывать, что это такое. В рамках этого мастер-класса мы выполним открыточку ко дню Валентина Святого. Вот. Открытка состоит из техники Paper Matrix. Это вот такая вот основа из картона, которая складывается в открыточку. И элементы техники Клин. Тут вопрос просто, ну насколько им удобно носить же, при себе. Видишь, мне Видишь, короче, ребята, которые туда ездят, рассказывают, что они наши рисунки носят прямо возле сердца. То есть они должны быть максимально плоские. Была история о том, как один боец выбирался из окружения. Его очень сильно обстреливали, все его друзья погибли. У него уже не было сил ползти, он полз где-то полчаса, у него что-то случилось с ним самим, то есть он был ранен. И он уже решил просто бросить это все. Кричали ему, что сдавайся, ты никому не нужен, ты не нужен у себя дома, ты, ты, мы тебя убьем там, и так далее. И он уже лежал и понимал, я Потом да, он сознание, сознание, а вот да. последние минуты да? называется. <свес> и он и вдруг и он почему-то, вот как-то так трасп... это? Как это, вот And ползя, споткнулся по грудью опочку, хоть это звучит ужасно, и, и у него не не вывалился спец... да, из кармана детский рисунок. Он развернул его, он был уже испачкан э, кровью, был, короче, уже далеко не первой свежести. А то, что было там нарисовано, было нарисовано рукой ребенка что-то там написал. Там была какая-то надпись детскими ручками, буквы неправильную сторону. Он прослезился, взял за на кнопку и попал. Он, он даже дополз до наших, не помогает. Когда вы его собираете, у нас получается одно большое из трех из двух, из двух частей. Вот. Но одно большое в серединке в вы маленькое. Но можете разделить и подарить только половинку своего сердца тому человеку, которого вы любите. Оксана, это работа киборга. К нам пришел киборг в мастерскую и нарисовал это все своими руками одновременно занималась донецкая семья, они ничего друг о друге не знали, разговорились, начали обсуждать географию Донецка, а затем она расплакалась, сказала огромное вам спасибо, а они обняли. Ну, заказали. Фильмчики. Заказали, женщина да. делает браслетики. То есть, Переселили. Такое... Мы решили вместе с нашими детьми делать вот такие вот подарки для наших бойцов, чтобы передать им какую-то свою тепло, чтобы они знали, что мы о них думаем, что дети о них думают, что мы очень хотим, чтобы они быстрее вернулись, и чтобы им легче было переживать все морально, чтобы было легче. Вот, Счастливо вам вот, да. Вот, подождите мужчинам сердечко подарил.